Ну, какая фраза понравилась? Мне понравилась фраза, которая на первой странице. Последние две строчки. Я ее сейчас почитаю. Одежда, в человека, а то и дела, и поступки. Я эту фразу так понимаю, что мне хорошо становится на душе. И я сейчас вам расскажу, почему эта фраза мне нравится. Мне, фраза, мне эта фраза нравится тем, что в ней я слышу хорошие слова. Если ты злой и ты сам, и ты красивый и богатый, что тебя все равно не будут любить. А если ты образованный и всякие хорошие дела будешь делать, то тебя все равно будут любить. Вот так я это понимаю. Конечно.